Цветок амалейника, Ольга Громыко. Темна и тиха летняя ночь в царстве игровом. Спите спокойно, отважные обережники, нахальные горцы, надменные еры, презренные жрецы, охотничьи кошаки, всемогущие боги и вездесущие зеваки. Спите спокойно, дикоцветные земли, пришлые твари и первородные лозы. Спите спокойно, ибо не скоро вам в следующий раз удастся выспаться. Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут получайте аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.